Мир упоен собой во тьме, собака лает, задыхаясь, что и осталась только память увиденного в полусне. Вся жизнь собачья, полудрема и полугреза в полумраке, в былых когда-то воплощениях она жила совсем другим. А тут лишь дым полувидений, да кости, да слезы зодиака, хозяина, тревожный лай. Вот она воет, и за край он переходит сквозь преграды материи, ища награды за вой, за крик, за нечто там.